Здравствуйте, город Кривой Рог, улица Содружества 70А, салон Нугабест. Меня зовут Наталья. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Людмила Даниловна. Людмила Даниловна, сколько посещаете салон Нугабест? 3 месяца. Сейчас вы хотите с нами поделиться какими-то результатами? Да, о шарфике. О шарфике. Расскажите, сколько раз пробовали, какие были ощущения и какие уже есть результаты? Когда первый раз одели на презентации шарфик, я заснула, муж сидел уже, дремал. Мне очень понравилось. Я сказала, будем брать шарфики. Но он хотел, чтобы взять шарфик один. Я говорю, на двоих нельзя. Я взяла 2 шарфика. Теперь он довольный сегодня уже. Довольный. Да. Какие первые ощущения лично были у вас и потом и у мужа? Ну, тепло согревает, и сразу вот его клонило в сон. А потом, когда я забрала шарфик домой уже, я пришла, я ему сразу одела на шею шарфик. Он сразу где-то минут 15-20 он заснул. И главное, заснул на спине. У него хронический бронхит с сильной кашлей. Он всегда на спине храпит. А всегда лежит, только посапывает. Ну, интересно, говорю, не храпит, я перевернула, все равно нет самой. А потом через часа его разбудила, говорю, ну вставай уже, шарфик сняла. Он сразу начал кашлять. Когда я ему шарфик одела, он заснул, он где-то в шарфике был до 10 вечера. Потом он проснулся и спал до утра вообще. Главное, что на ночь он пил снотворные сильные. Он снотворные не пил и спал до утра вообще, мокрый стал весь, я ему 2 раза холод менял. Так что очень приятно, очень рада, что мы взяли его. У вас получился такой интересный результат. А сильное снотворное муж принимал до этого? Сильное он принимает. А теперь уснул без снотворного? Хорошо, я не пил, скажу, нет, остальные таблетки не пил, конечно. Это не поверил себе, что он не пил. Да. Что вы пожелаете всем людям Нугабест и вообще всем? Пожелаю, чтобы все хотели быть здоровым. И это такой маленький, удобный, комфортный, и сколько у него функций и вообще. Зря же всегда не возьмет, он пожалеет, и тут не будет. Да. Спасибо вам большое. Это замечательные результаты, и надеюсь, кому-то они пригодятся.